Привет, друзья! Сегодня, 8 октября, мы отмечаем день, когда мир стал гораздо быстрее и проще. 8 октября 1945 года американский инженер Перси Спенсер получил патент на изобретение, которое навсегда изменило кулинарию и жизнь на кухне – микроволновую печь. История этого устройства началась совершенно случайно, как это часто бывает с великими открытиями, и была тесно связана с войной. Во время Второй мировой войны Спенсер работал в компании Raytheon над производством магнетронов, электронных ламп, которые генерировали микроволны для военных радаров. Легенда гласит, что во время работы над активным магнетроном Спенсер почувствовал, как что-то тает у него в кармане. Это был шоколадный батончик. Спенсер, будучи опытным инженером, тут же понял, что микроволновое излучение может быть использовано для быстрого нагрева пищи. Он сразу же попробовал провести контролируемый эксперимент, положив в зону излучения зерна кукурузы. Они взорвались, превратившись в попкорн. Первым официальным продуктом, приготовленным с помощью микроволн, стало куриное яйцо. К сожалению, оно взорвалось прямо в лицо одному из коллег Спенсера, что доказало как эффективность, так и опасность неконтролируемого нагрева. 8 октября 1945 года Спенсер подал заявку на патент. Изначально устройство, названное Radarrange – радарная печь, было огромным и весило около 340 килограмм и стоило несколько тысяч долларов. Естественно, оно предназначалось не для домашнего использования, а для ресторанов, поездов и столовых. Революция произошла в 1967 году, когда появились первые доступные, компактные и безопасные настольные микроволновки. Они начали массово проникать в дома, становясь символом стремительной и автоматизированной жизни. Спенсер, который не получил от своего изобретения больших финансовых выгод, тем не менее, совершил одну из самых значимых бытовых революций XX века.